між собою многие ведут свой вопрос. Так само подается канал, что мы хотим тренироваться. Ось у вас команда святы, про яких ми завжди розповідаємо, і команда хлопців. Смотрите, з вас там на самом месте на стене. Святы, я говорю, что они вся связь, хлопцы у нас стрелка такая, мы не держим. Кто могут помогать, вам помогают в этой святые, а тренеры нашей команды будете, ну кто жадает, повесить на ту позицию, ви зараз Сину і Духу Святому, як була справедливо святих за всюди, і на віки вічні. Молися за нас. Команде соперника наш физкульт. И вот мы видим, как началась трансляция матча за третье место между Ляписом и Салезьянами. Команды в полных составах. Как говорится, расслабляющих факторов не должно быть. Посмотрим, что нам продемонстрируют игроки. И прозвучал стартовый свисток. Пока что на поле ничего не произошло. Удар Артема Шевчика. И это только аут. Так, мы видим игроков Ляписа, которые в ожидании выхода на поле. И это был первый удар по воротам. И неплохой удар исполнения Ляписа. Удар Виталия Бульса, рикошет от Владислава Зарецкого, и мяч на угловой попадает. Напомню, что Виталий на этом турнире с таких подключений забил уже 2 мяча, поэтому его удары вполне опасны. Мяч Салезьяна, не вводится с аута. Пас на Владислава. Обратно вратарю. Еще раз на Владислава. Мяч у Артема. Между ног. Но дальше перехватывает. Мяч Владислава уже Булаев с командой Ляписа. Сейчас на поле у нас, напомню, 3 Владислава. 2 у Ляписа и 1 у Салезьяна. Слишком популярный победа на вас. Все, Свиков с мячом, и это только аут. Дмитрий Чекменев, Владислав Тулаев. Пас на Дмитрия не проходит. И с мячом Владислав Зарецкий не успевает зацепиться за мяч. И это было близко.
Навес на Артема. Центр штрафной, и это мяч чуть не залетает в ворот. Было близко. И Дмитрий Шатунов имел хороший шанс, как с франтишек. Хорошо прыгнул назад. И неплохо еще неплохая игра Александра Франтишка. Опять отбивает мяч. С мячом удар и гол. Ляпис выходит вперед. 1-0. Удар поворотом Пулиса. На месте стоит. И это штанга в исполнении Артема. Мне кажется, это будет удар. Посмотрим. Удар Павла Купцова. Селезяном надо отыгрываться. Скидка от Артема. Мимо. Мяч в высокий пас. Как вы прокомментируете свое появление на поле? Сейчас был неплохой момент у Александра Манчака. Виталий Булис в прыжке отбил мяч. Просят метры игроки. Селезьян. Будет удар. Мяч блокирует Владислав Литвинчук. И аут. Потеря аут. Удар по воротам. И Виталий ловит мяч. Удар с обратной стороны Ляписа. И Александр Манчак не может обработать мяч. Неплохая игра. Мне нравится, если честно. Я то есть забил неплохой мяч. И не верит Селезян на действие. Мяч летел рядом со мной. И никак не попадал в ворот. Неплохая распасовка в исполнении Ляписа. С мячом Павел Купцов. Удар по воротам, заблокирован Артемом. Владислав Литвинчук, обрезка, и это аут. И перехват Артема. Удар, но на выходе хороший Виталий. В половине удар по воротам, попадает в Александра. И не понимают игроки немножко друг друга. Чувствуется немножко нервозности в их действиях. Перехват от Владислава, но мяч мимо летит. Еще один перехват от Владислава. Разводит, пас пяткой, не зряче дает, поэтому мимо. И всем мы присоединившись, напоминаем, что счет пока 0-0. Сейчас начинается 5-0, неплохой шанс был у Артема Шевчик. И атака Ляписа. Франтишек опять на выходе действует достаточно неплохо. Перехват Артема. Посмотрим, что это будет. Удар. И опять не попадает Артем по воротам. Его удары очень опасны. Напомню, на данный момент он лучший бомбардир Кубка Дона Боско 8. Свеча Владислав под пяткой. Немножко не точно, не видел, куда
Сельсяне, что делать с мячом, просто выбивает в угол. Постепенно прогулянусь, и вот. Мы видели, как Владислав обрезался, но Виталий спас свою команду. Но удар пошел. Свитер, пас Александра, Павел инициирует. Это был удар Александра Перескова. Удар от Сёма, Виталий на месте. Навес Александр, удар головой, и мяч летит мимо. Неплохая перепасовка, удар поворотом выше. Как прокомментировать свою игру? Никак, пока игроки не готовы. Комментариям напряженная игра. Решает все доли момента. Поэтому пока ничего не готовы к анализу и к обсуждению. Счет 1-0. Неплохая перепасовка. На перехвате супер хорош. Пас на Александра. Александр бьет выше. Удар был в исполнении Владислава Тулая, который забил пока что единственный мяч в этой игре. Был на месте. С мячом все-таки Салезняне, и Артем упустил мяч. И перехват Артема, удар поворотом угловой. И вратарь говорит, что это был штрафной удар. Свитер, платишка, обрезка, удар, мимо ворот, хотя могло быть опасно, снимали вратаря на противоход. Владислав, только же Тарасевич подкараулил ошибку Салезьян и забил. Вот, по-моему. Александра заблокировали. Артема дальше не прошел, выход. Владислава оказалось, но он не догоняет. Пас на Александра, еще раз отбьет поворотом, не попадает. Активный прессинг Салезьян. И Салезьян все-таки, что Виляпи все-таки выпускает мяч. Шевченко не проходит. Сейчас Свитер борется за мяч, отбирает, но попадает с мячом Артем. Неплохая комбинация Шевченко, возвращается Салезьян в игру. Счет 2-1. Вот это комбинационный футбол пошел. Салезьяне только что провели очень хорошую распасовочку. Удар от Виталия. Перепасовка с Александром Манчаком возвращается назад на Артема, но было слишком много игроков, собственно, площади у Ляписа. Франтишек, неплохие комбинации. Потеря Александра Манчака могла обернуться плачевно для Салезьян, но Владислав Тулай ударил мимо. Так, мяч за... Заскакал в собственную площадь, но аут. И Павел Копцов ударяет в потолок, мяч переходит к Салезьяну.
Как вы прокомментируете свою игру? Опять спорим. Опять спорите? Понятно. Удар. Тёма, Виталий на месте. Влад перехватывает, бьет поворотом. И это была неплохая распасовка. Можно было забрать, но не получилось. Мячом Владислав Залецкий. Неудобно мяч не смог обработать. Его опять мяч возвращается к нему. И это угловой. И это был удар сумасшедший блин. Ну его не накроешь, например. Никсенс Виктор выход 1-1. Удар. И Виталий на месте. Новый удар. Классно Владислава Зарецкого. Не попадает поворотом. Удар Артема. Это заблокировал. И это аут. Напомню, счет 2-1 в пользу Лятуса. Мячи были забиты 1-0, 2-0, 2-1. И опасные были распасовка около штрафной, могли обрезаться Ляпис. Удар Самошевчика мимо и конец сферы там счет 2-1. Итак, мы подходим к футбольным экспертам, послушаем, как они прокомментируют игру в первом тайме. Нет, ну интрига сохранилась, конечно, здорово. Да. Очень не ожидал, что земляки все-таки, слезяне забьют хотя бы один гол. Здорово. Женя, Жень. Подожди, игроки дают в прямом эфире комментарии. интервью даю, Женька, красиво. Вот. Ну, вообще, команда Ляпис показывает игру гораздо сильнее. А игрока Виталий Булис отдыхал в букер ротайма. Поэтому, ну, сразу видно, кто сильнее. Понятно, Нет, понятно. ребят. Понятно. Не в обиду к сингам. Понятно. Мы поняли ваше мнение, да. По игре было видно. Поэтому посмотрим, переломится ли ход встречи на втором тайме. Как прокомментируете свою игру в первом тайме? Ну, если бы не пропущенный гол, то можно было бы лучше, конечно. Понятно. А так на 99. Как планируете сегодня отличиться забитыми мячами этой встречи? Ну, ребята пока не очень горят желание мне давать пасы. Надо. Я их все-таки склоню к тому, чтобы мне пару... Я понял. Все наши телезрители ждут от вас забитых мячей. Все три позабыл. Пока перерыв.
после этого матча, напомню, начнется сразу же финал Кубка Донбасска 8. Начнется новая трансляция, потому что оставайтесь на канале, переходите на новую трансляцию и можете наблюдать за финальной встречей. Начался второй тайм. 2-1. Ведут ляписы. Ударится за Виктора. И мяч летает рядом со мной. Это значит мимо ворот. Неплохая распасовка. Что-то придумал. Мяч летит. Как понял, мимо ворот. Да, счетчик, как я понял, мяч летел в меня, но повезло, что заблокировал пару купцов. Просят метры игроки, значит их тактика нацелена на удары, максимально продуктивно используют жалты. Удар, и мяч пролетает в стенку, но не попадает в ворот. С мячом Владислав. Уже без мяча. И снова Брест изменяет обрезку команды. Не дорожат мячом. Здесь мячом сезон Виктор Реми. Был хороший шанс сравнять счет. Сначала Артем Шевчик. Пас по воздуху. Мяч улетает. Удар! Артем Шевчика неожиданный такой, неприятный. Мяч прицел рядом со штангой. Виктор с мячом. Но все-таки это удар от ворот. Была серия перехватов. Который метится забитым мячом в этой игре второй. И сейчас мячом летел Кулай, который это был первый мяч Ляписа в этой игре. Дали с мячом. Пас как на игрока. Под серией не обязательно. Могли играть с мячом. Серия ударов отражает Сон Франсишек. Опасные удары. И такой класс был Валентина Дани, что некому было замыкать. Сон Шевчик с мячом. Удар по воротам, блокирует его удар. Удар Владислава Зарецкого. Тоже блокирует. Мы видим, что уже Ляпис, так скажем так, поднатаскался. Понял примерную тактику Салезян и уже большинство ударов блокируется. И это был удар который не заблокировали. Но ворот, кстати, Виталий Булис демонстрирует неплохую игру, неплохую реакцию. Да, Владислава Зарецкого попадает в лампу. Неудобно сейчас игроки. Чувствуется немножко нервозность здесь, потому что Салезяне хотят сравнять счет, вернуться в игру окончательно, побороться за третье место Кубка Донбасска 8. И Александр Мончак перехватывает мяч, но он улетает в аут. Не смог до конца мяч себе забрать. С мячом Владислав Тулан по воротам, и это мимо. Зарецкий с мячом. После Мончака. Мончак не успевает. Бил в этот Владик. И еще добивание от второго Владика. Все форточное место, а второе попадание было мимо.
бил поворотом. Все Франтишек спасает команду. Непонятно, что получилось. И Артем Шефер зарабатывает аут. Связь с мячом, пас в центр. С мячом Артем, потеря. И с мячом Дмитрий Шахмелев. С мячом Александр Мячак. Не получается удар поворотом и смена состава у Ляписа. И потеря мяча Владислава Литвинчака. Ударил выше ворот. Артем с мячом. Обыгрывает одного опасного Владислава назад. Снова с мячом Артем. Пытается обыграть Владислава, но пас не находит адресата. Опять обыгрывает Влада. Влад пытается обвести Павла. Павел действует уверенно. И это угловой. Артема заблокирован. Артема Виталий блокирует, мяч не успевает забрать его в руки. Перехватывает Полисяне, удар поворотом, заблокирован. Артем Шевчик опасно бьет поворотом, мимо. Но если бы летело в рамку, не факт, что Виталий бы отбил его. Потеря мяча, но Салезян не успевает на нее среагировать. Пас в штрафную площадь. Виталий здесь уверенно выкатает здесь Копцова. И Владислав с мячом. Что он придумает? Пас на дальнюю не прошел. Пас Павлу Купцову, не получился другой мяч. Поворотом и мимо. Так, играет. Да, говорит, центра поля, что эти точки забивают гол. Небольшое замешательство в игре. 3-1. 3-1. Ляпис увеличивает свой отрыв. И Владислав взял за свои руки, хотел ударить, но удар заблокирован. Давайте на дальнюю штангу, там Алексей Машейко, как мы видим, стоит один. Ну что ж, Ляпис чувствует себя уже более уверенно, так как их преимущество увеличилось. Поэтому подбираются более раскрепощенные действия. Ярцев перекладывает мяч. И Александр не попадает. Был отыгран уже Виталий Булис. Пустые ворота были с Александром, но не смог забить. Удар, блокирует, удар Влада, тоже мимо. Видите, Салезяне только бьет поворотом. Надо не сказать, что до этого была неплохая комбинация. Там был Александр на дальний штанг. В основном это удары. И неточная передача, но все Франтишек выручает свою команду. Тарасевич неплохо бил, но вратарь на месте. Еще один
пожарить. Селезяна можно немножко и попожарить, так как... Ой, простите, Ляписа можно немножко попожарить, так как у них отрыв 2 мяча. Мячом Сенс Виктор. Неплохая разыгровка с Русланом Зарецким, но видно, чувствуется усталость игроков. Не успевает уже замечаний. И это только Селезян просит метр. Поздно, неплохого удара за Виктора, но мимо с острого была удара. Спасибо получилось. Трудно забивать головой в такие ворота. Шовчик с мячом. С мячом. Удар по воротам. Неудобный пас на Александра. Мимо. Удар по воротам. Летит выше. Съемка только напоминает, что Ляпис выиграл Селезян 3-1. Это матч 3 место, когда надо второго. Но Селезян еще есть время на то, чтобы спасти эту игру, перевести в овертайм. Удар по воротам. И Владислав неплохой передача вырезал. И Сенс Виктор, казалось, перебрасывал уже Виталия, но мяч полетел выше. Так, головой удар, по воротам, вратарь на месте. Алексей Матейко теряет мяч, на Виктор перехватывает, пас на дальнюю, но Виталик выскакивает из ворот, прекрасно действует на перехвате. Виктор с мячом отдает пас на Артема, и Артем забивает, и это 3-2, 3-2, интрига возвращается в игру с Селезяном. Остался один мяч для того, чтобы играть в финале, в овертайме. Вот так игра подарила нам надежду. И это угловой, посмотрим, что Селезяне придумал с этого углового. Удар Артема заблокирован. Напомню вам, что тройка игроков Ляписа, которая только что вышла на поле, сейчас забила 2 мяча из 3, которые забивал Ляпис. Поэтому Селезяну надо быть поаккуратнее. Здесь более надежно. Просят метр игроки.
мячом Артем, удар по воротам, сложный, подкрученный, но Виталий сможет вперед его. И немножко паникует уже Ляпис. Ошибается, выбивает мяч в аут. С мячом Александр Манчак вводит мяч с аута. И зарабатывает еще один Артем Шевчик с мячом. Пытается прокинуть мячом за Виктора, но не получилось у него зарабатывать аут. Но не точно. И это был неплохой момент. На выходе, опять же, неплохо действовал. За Виктора рикошет, и опять же Виталий. Мы видим последние отрезки матча. Прекрасную игру на выходе снова не дает забить. От ворота, да. Непонятно. И мяч попадает в аут. Аут в пользу кого? В пользу Ляписа. Перехват от Князя Виктора. Владислава. Опять снизу Виктору. Удар по воротам. Контратака Ляписа. И мяч попадает в нашего фотографа. И Артем имел хорошие шансы, но в последний минут Владислав заблокировали. И это был удар для Францишки. Концовка была очень напряженная. Полезные не могли возвращаться в полноценную игру, сводить матч до овертайма, но Ляпис здесь наказан. И через пару минут начнется трансляция финальной встречи Кубка Донбасска 8 между Мириэлем и земляками. Что ж, встретимся с вами на поле. Всем удачи. Не ходите далеко от компьютеров и телефонов, потому что скоро трансляция.